Друзья, здравствуйте снова. Короче, мы тут будем разводить костер без огнив, с огнем. Но нам нужно найти материалы, в общем, для того, чтобы зимой разжечь костер. Так как зимой его вообще хреново разводить. Мы найдем их по пути. Так. Нам, в общем, нужна береста, ебать. Оторвет. Сейчас-то. Вот так мы это добываем, типа. 4. Жестко больная. Нам нужно больше бересты, чтобы на всякий случай разжечь. А то с одной не получается. То мы нубы. А то мы еще не профессионалы. Собачки. Блин, нафиг. Опа. На, чуть-чуть. Так, ну вот, кажется, настолько. Так, мы нашли что-то. Сейчас попробуем. Вот, тут О. сосны вот эти отростки, они абсолютно сухие. По снегу искать бессмысленно. Там гнилые, замерзшие. Гнило зубы. А вот тут они абсолютно сухие. Да. Так, надо еще этого мало. На, потащи, Дима. Давай. Просто обиженная. Древние русички. Мы опять что-то нашли. Острее. Итак, друзья, мы, короче, пришли на место, где мы будем разводить. Прям на снежку, если получится. Если что, мы не знаем, где место это вообще находится. Первый раз здесь. Крутой. Ха! Ниндзя. Сука, пружинит. Пружинит. Даешь дерево еще ебаное. Она сейчас замерзнет. Ух ты. Ну. Ой. Так-то. Долби-то. Долби. Не котовчик, пожалуй. То рыхлость. Добре. Футболка.
Так, в общем, друзья, нам нужно вот таких много штук наложить. Папа, это палки, блядь. Ну я понял, что это палки. Потом уже как бы разводить. Ну еще может штуки 2, наверное. Кстати, Да блин. как там, что там писали там? Документ. Ну все. Итак, это конечный этап типа. Так. В общем, друзья, вот надо сначала построить вот такую из палок такую как бы хрень такую. Теперь найди, Дима, на сухие дрова большие такие. Где-нибудь там. Где-нибудь там за километр. Пускай обиженный. Так. Назад посмотрел. Так, короче, друзья, нужно взять вату. Потому что солому от огнива долго зажигать. Да, вата самая нормальная, она быстрее разжигается с одного удара. Так. Блин. Что там хакаешь? Долбоёб. А он там прыгает. Диаметр 10 нужен хотя бы. Вот тут же где-то этот упала, как она, сосна. А там еще зеленый. Ну, наверное. Сейчас самые мелкие. Так, мы берем так берестой, чтобы как бы быстро разжигать, типа, ну на всякий случай, там. На всякий случай погасится. Вот, короче, огниво. Просто, короче, так чиркаем. Вот она даже. Так. Потом накладываем веточки мелкие, сухие. Сейчас она разгорится. Завали! Сейчас, все, да. Как так? Там ловушка для тебя. Ой. Ой, блядь. Какие разли. Ну, в общем, друзья, получился вот такой костерчик.
Главное его правильно сделать. Да. А никак тут не можешь там по 40 минут бензина нажать. Но есть и такие. Где-то. Типа это. Там. Дым пошел. Нет, Ну все, да. да. Ну все, друзья. В общем, мы это развели костер. Сейчас похаваем. Да. Потому что Пухаем снег. Да. Потому что сумасшедший. В общем, так правильно разводить. С огнива. Хэппи Адвентуре. Быдловск. Как всегда. Внимание. Быдло-то. И Саня такой... В общем, друзья, всем пока. Ну. Еще увидимся.